27 марта 2021 года. Пасека загудела. Пчела начала работать. Носит пыльцу. В общем, пасека ожила после зимовки. Все пчелы активно начали работать. Сколько пыльцы желтой. Все гудят, все работают. Начался активный сезон работы. Пыльцы много, все пчелы идут с пыльцой. Гул стоит. Отводки зимовалые тоже в работе. Все в работе. Малыши. Ну вот, будем работать потихонечку, осматривать семьи, чистить, чтобы заниматься.